Президент України Петро Порошенко напередодні провів прес-конференцію, на якій розповів, яким він бачить майбутнє країни про стратегію 2020 та системні зміни в країні. Далі будемо спілкуватися із президентом Центру економічного розвитку Олександром Пасхавером. Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії. Давайте пройдемося по цим пунктам. Програма президента передбачає близько 60 реформ та спецпрограм. Їх виконання за словами Петра Порошенка, дозволить вже через 6 років подати заяву. Явку на вступ до ЄС, ну нібито добре, Україна здається отримала дорожню карту. Оскільки ну вже було подібних заяв і презентацій при кожній владі, є якась принципова різниця в тому, що ми почули вчора, і тим, що лунало раніше, знаєте, різниця так і не угадаєш, я можу сразу сказати. різниця має бути в дійствах. Поэтому сама по себе презентация, можно только приветствовать, что такая презентация есть, но важны принципиально действия. Если, например, на завтра после презентации будут какие-то указы, э, по которым кто-то будет действовать уже, mm -hmm. тогда мы будем это обсуждать. А сама презентация, я хочу вам сказать, что мы давно научены, э, что нужно делать. Поэтому вы не можете отличить, ну, так сказать, разные планы, разные стратегии. Вопрос заключается в том, что делается. Ну, а сегодня в день мы мои года, мы еще будут зарегистрированы. Ну так вот, так надо посмотреть, что делается, тогда мы можем говорить. Ну, но кое-что делается уже и сейчас. Я не слежу за всеми реформами, но вот я, например, знаю, что какие-то реальные реформы в высшем образовании уже есть. Понимаете, Так что тут я бы не хотел быть скептическим, так сказать, тотально. Кроме того, для меня, например, принципиально важно, вот я буду следить за тем, как будет обновляться бюрократия. Я твердо уверен, что если бюрократия не обновится, То всі реформи будуть неудачними більшість реформ. Ну якраз серед пріоритетних президент назвав антикорупційну податкову правоохоронну системи децентралізацію, нову систему безпеки. Але головною все одно він вважає судову на цьому голосив. Безгодні, що саме вона зараз є найважливішою. Це правильний вибір, тому що суддя система це так сказати, конечний защитник э, граждан. И э, если бы судебная система была справедливой и честной, то тогда все, кто нарушает закон, боялись бы это делать. Поэтому начинать действительно надо с судебной системы, но я подчеркиваю, что начинать надо с обновления судебного чиновничества. И есть разница между реформой самой системы и обновлением чиновничества. Точно так же, как в исполнительной системе, есть разница между административной реформой, вот это mm -hmm. обновление исполнительной системы, и обновлением чиновничества. С этого надо начинать. Это даже э, не реформа, это предреформа. Это то условие. Почему это так нужно? Реформы роблят люди. Люди, да, вот вы совершенно правы. Значит, какая разница, какую систему будем внедрять, если люди этого не захотят а и будут не садитесь, сопротивляться. Все, да. не Поэтому не прежде не всего нужно обновить э, и, я бы сказал, осуществить призыв других людей. Но сейчас мы уже знаем, каких людей. То есть они уже показали себя. Этих людей нужно призвать в бюрократию. Вы обратите внимание, что вот эти новые герои, они идут в политику. А надо бы, чтобы они шли в бюрократию? То есть в Иконноваче? Конечно, потому что в политику, да, в политику многие идут. Это более почетно, это как-то на миру. Uh -huh. Вот а нам нужны люди, которые бы контролювали именно бюрократію. Ну сьогодні здається, всі ті гілки влади, про які ми ще не поговорили, вони всі виступають за реформи. А на насправді як доходить до діла, то все гальмується. Це в тому випадку варіанті, як воно є, великовано абсолютно. Ну, ми с вами же до зміни об этом. людей, так я розумію? Тільки люди, только інші типи людей. Надо про як это сказать... Э, прострочить все, все эти бюрократические структуры новыми людьми, вот теми людьми, которые идут добровольно на фронт, те, кто участвовали на Майдане, те, кто работают волонтерами. Это люди, которые показали, что ну, не все из них выдержат соблазны, но есть надежда, что они другие. Поэтому я бы очень просил бы их не идти в политику, а идти в бюрократию. Я надеюсь, вы на нас сейчас почуете, А мы давайте с вами... Э поговорим про ассоциацию, про, про ее подписание, о том выгляде, как она сейчас да. есть. Ее оценки абсолютно диаметрально разные. Кто-то говорит, что это исторический прорыв, кто-то, наоборот, говорит фиаско. Ваша оценка? Нет, ну, это просто сигнал того, почему вдруг из-за этой ассоциации разогорелись все события. Потому что это был сигнал нашему соседу, что мы уходим от его влияния, от русского мира. Это само по себе не... Это знаете, как последний бублик. Вот ел ел, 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 наконец поел последний бублик и наелся. Вот этот последний бублик он и заставил Путина начать воевать с нами. Потому что это был сигнал, что мы уходим из русского мира. И от этого влияния. Пан да. Александр, мы сейчас перерываемся <как> и до нашей о последних, не свежих новинок. А после того повернемся и продолжим разговор.